говорят, наша, как мы можем сказать, моя сестра привезла к нам кошку. Она из больницы, она немного дикая, и сейчас она охотится на скакалке. Мы ее возим на скакалке, потому что она озверела, она заболела бешенством, ну и все такое. Давайте мы вам ее покажем, как она перекатывается. Так она озверела в корень. Слышь, ты что, кошара? Дай я тебя отвяжу. Возьмите кошку. Тихо. Вот мы ее отвязали. Она кусается, как вы видите. Она озверела. Ты куда? Все. Всем пока. Кошку эту одичавцию заберут. Только до конца моей жизни. Всем пока. Ставьте лайки, чтобы эта кошка нас не трогала. Пока.